Сказка 165. Ветер и жар-птица. Была буря. Ветер гнул ветки деревьев, кустов. Холодные струи дождя хлестали по листьям. Иногда ветер стихал, и казалось, что буря закончилась. Но проходило несколько секунд, и ветер с новой силой начинал рыскать в ветвях. Он проникал в самую середину кроны, туда, где обычно тихо было, даже при сильном ветре. «Что случилось? Что случилось?» – перешептывались листья. «Наверное, он кого-то ищет, ищет. Кого он ищет?» Вдруг, откуда ни возьмись, появилась жар-птица. Ветер тут же стих. Все кругом озарилось ярким, теплым светом. Ветерок медленно стал кружить вокруг жар-птицы. Она плавно летала в его потоке. Ее крылья медленно качались, поддерживаясь ласковым ветром. Деревья, цветы восторженно смотрели на них. Им было так радостно, так светло, что, казалось, на смену дождливой осени пришла солнечная весна. Жар-птица поднималась выше и выше. Ветер кружился вокруг нее. Там, в высоте, она стала еще прекраснее, еще ярче. Темные облака озарились светом жар-птицы, превращаясь в розовые волны. Но когда жар-птица подлетела к черному облаку, лучи света, исходящие из нее, стали блекнуть. Жар-птица стала снижаться. Ветер старался ее поддержать, но она все спускалась и спускалась. Крылья не слушались ее. Движения жар-птицы стали порывистыми, ее перья стали гаснуть. Ветер обнял ее и нежно опустил на поле цветущих цветов. Голова ее наклонилась, глаза закрылись. «Она уже никогда не взлетит!» – взвыл ветер и стих. «Что случилось? Что случилось? Почему такая тишина?» – забеспокоились цветы. «Куда делся ветер?» «Он уснул. Почему он уснул? Он кого-то потерял?» «Да, потерял! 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 Потерял!» «Смотрите! Смотрите, какой чарующий свет! Какой чарующий свет! Откуда он? Откуда он? Откуда он?» Свет от жар-птицы снова озарил поляну. Ветер ожил, он стал медленно кружиться вокруг жар-птицы. Жар-птица поднималась выше и выше. Ветер кружился вокруг нее с каждой секундой. Он становился все сильнее, сильнее и сильнее. И вот он превратился в сияющий волчок, несущий жар-птицу ввысь к черному облаку. Все травинки, листочки, цветы замерли, зашептали. Что будет? Что будет? Что сейчас произойдет? Она опять погаснет. Погаснет? Вдруг черное облако стало серым, через миг белым, и вдруг засияло всеми цветами радуги, танцующими хоровод. Разноцветные струи дождя хлестали по счастливым листикам, травинкам, цветочкам. Сказка была написана в процессе прослушивания музыки. Мендельсон. Концерт для скрипки с оркестром.